Замучил сухой продолжительный кашель. Берем черную редьку, срезаем верхушку, проделаем ножом отверстие сквозное. Кладем мед. Через 6-8 часов получаем лечебный сок. Принимаем, взрослые принимают 3 раза в день до еды по столовой ложке. Детям с 3 лет по 1 чайной ложке 3 раза в день. Храним сок редьки в холодильнике не более 3 дней. Использовать одну редьку можно до 4 раз. Будьте здоровы!